Друзья, всем привет! Сегодня у нас в гостях Renault Kangoo 2 из Альметьевска. Человек к нам записался, реально из Альметьевска, то есть у него в Самаре больше не было дел. Кстати, Альмир, тебе огромный привет, и дочке Сабине тоже, 5 лет, а уже смотрит нас. Уважаю. Молодцы, спасибо. Итак, пригнал к нам машину, чтобы мы ее всю посмотрели. Ходовую, по мотору есть ряд вопросов, там по пуску и так далее. Сегодня будем все смотреть. Тут у меня на самом деле осмотр подвески и посторонних звуков занял достаточно большое время. Мне пришлось немного подразобрать, чтобы отдефектовать. Но на самом деле мы, когда общались с Альмиром, я говорю, слушайте, ну мне кажется, все равно это авантюра взять и приехать в Самару вот за столько километров. Он говорит, а у нас в Альметьевске, говорит, никто не хочет браться за Кангу. Как видит Кангу, все. Кстати, в предыдущих роликах жаловались много на писк. Ребят, ну с этим ничего нельзя было сделать. Мне надо было, чтобы у меня на машине было включенное зажигание, а при включенном зажигании на той машине, которую я смотрел, Меган там, по-моему, был, да, там дроссель пищит. А микрофон, любой микрофон улавливает этот звук. И ничего мы не сделаем. Мне его тряпками надо было заложить. Вернемся к Кангу. Жалоба на пуск по утрам. То есть, когда машина долго постоит, там какой-то непонятный треск. Машину пригнали рано-рано утром, ее как раз она отстоялась, запустили, и я услышал звук. Звук непонятный мне сразу. Мне вот так вот навскидку, я даже не могу сказать, что это такое. Мне показалось, что это что-то с планкой распредвалов. Именно с планкой распредвалов, либо что-то с распредвалом самим. Какой-то вообще жуткий треск. Если бы у меня фазированный мотор был, я бы сказал, что трещит фазер прям стопудово. Прям один в один звук. К этому мы еще вернемся, это еще надо попробовать. Почему я про планку начал говорить? Потому что человек говорит, ему там срывали резьбы на планке рокеров, нарезали другую резьбу увеличенную, делали специальные штуцера, болты, вкручивали. То есть этим занимались очень плотно, и неизвестно, насколько это качественно было. Так, дальше. При повороте вправо звук при движении. Ну, он был на самом деле и влево, и прямо, и чуть-чуть, даже особо поворачивать не надо, чуть надавить на газ под нагрузкой. К этому мы вернемся, у меня все разобрано, дефектовано. Дальше свистят тормоза, ну я больше слышал позаду. Вот, очень важный момент, при торможении двигателем неприятный звук. Он идет оттуда же, откуда идет хруст при повороте руля. Тоже расскажу отдельно. Ну и по подвеске у нас сзади справа глухой стук. Давайте сначала с этим разберемся. Сейчас подниму машину и постепенно все расскажу. Ребят, начнем со стуков спереди. Человек очень много обращался в сервисы, ему все приговаривают направляющие суппорта. Говорит, это у тебя направляющие суппорта гремят. Я не слышу тут стука направляющих суппортов. Уважаемые мастера из Альметьевска, вам, во-первых, огромный привет. И хочу особенность вот подвески. Эта подвеска у нас очень схожа с Меганом 2, да? И эти машины, перед тем, как посмотреть, надо на земле раскачать влево-вправо. Я когда раскачивал, у меня аж такой стукан стоял, такой грохот. Я, естественно, разобрал, но я тут открутил лишнего. Стойки стабилизатора открутил с обеих сторон, чтобы показать вам втулки стабилизатора в каком состоянии. Смотрите. Стабилизатор тут просто гуляет во все стороны. Там втулка стабилизатора уже пластиковая стала. Там такой грохот. Я сначала думал стойки стабилизатора. Потом, когда я на земле раскачивая, трогал шарниры, прям вот так вот рукой залазил через колесо, трогал шарниры, чувствую, в них нет люфта. Дальше рукой пощупал на стабилизатор, светом посмотрел, стабилизатор там бедный прыгает, бьет по подрамнику. Короче, просто жесть. Втулки стабилизатора есть. Далее, ребят, я был вынужден отделить привод от ступицы и развести немножко передней колодки, потому что я не понимал. Я раскручивал переднее левое колесо, и у меня какие-то перекаты, щелчки, шелест, я вообще не понял. Ну, на самом деле, не часто я такое видел. То есть я отделил привод от ступицы, вращаю. Мы понимаем, что подшипник даже сейчас без люфта, без шума. Я понял, что это у меня проблема в гранате. Слушай, она клинит. Вот, я ее не могу дальше свернуть. Давайте я сейчас хомут раскручу и посмотрим, что там внутри. А потом расскажу, что здесь делалось.
Есть по этому пыльнику история. Человек заехал на замену этого пыльника к официальному дилеру, и, собственно, они ему его поменяли. Видимо, по всей видимости, не очень удачно. Он сказал, вроде, когда ему поменяли, видите, задний хомут вообще не держит смазку. Она вылетела, по-моему, там где-то еще прорыв есть. Сейчас я аккуратно стяну пыльник. Я уверен, там сейчас будет все в воде. Вон, вода, смотрите, вытекает на пол. Такая красивая. Пластиковый, хороший пыльник, оригинальный. Но он здесь не помог. Да, просто жескарь. Такую гранату, конечно, оставлять и человека отправлять на такой... Она заклинила опять. Ай. Ребят, тут надо менять привод в сборе, потому что отдельно гранату будем подбирать примерно, наверное, 2 недели. Ну, это практически невозможно. Привод левый в сборе под замену есть. Опять-таки, ребят, по рулевой, я когда колесо раскачивал, да еще на земле стоял, качал, я чувствовал, что у меня есть какой-то люфт в рулевой. Я его не смог определить, не смог отчленить. Наконечник я сразу пощупал, все норм. Я чувствую, что у меня люфт либо в рулевой тяге, вот тяга рулевая, вот этот участок под пыльником, да, либо в рулевой рейке. Чтобы мне на 100%, здесь пыльник пластиковый, я не смог продавить его, чтобы коснуться шарика соединения шарнира, да, и увидеть в нем люфт. Но когда я открутил наконечник и извлек его из кулака, я четко понимаю, что люфт у меня именно здесь. И к тому же, видите, тяга как легко ходит. С правой стороны то же самое. 2 рулевые тяги есть. Так, по правой стороне я уже сказал, у нас также рулевая тяга, но сюда мы вернемся чуть попозже, здесь есть вещи поинтереснее. Идем назад. У нас жалоба еще одна, это конкретная такая, прям с направлением. Сзади справа стук, не всегда, но иногда такой есть, прям, сзади справа иногда глухой стук. Что я здесь нашел? Я, как вы видите, открутил амортизатор, чтобы его проверить как следует. Он потому что оригинальный, родной еще стоит. И, кстати, он очень хороший прям. Заодно я проверил, насколько тут салимблоки держат, потому что вот здесь небольшое такое отслоение увидел. Салимблоки живые. Но не живая задняя пружина. У нее сломана комфортная часть. Вот я ее специально вывернул вам. Вот здесь вот видно место слома. И, соответственно, пружина здесь сидит некомфортно. Вот сравним с левой стороной, где не беспокоит стук человека и устраивает работа подвески. То есть, соответственно, и больше здесь я ничего не нашел. Сломанная пружина менять замены требует, поэтому меняем пружину, катаемся, смотрим. Пружина меняется в паре, да, чтобы не нарушить клиренс автомобиля, чтобы он был ровный. Дальше сразу, пока мы сзади, ребят, проблема со скрипом задних тормозов, но тут требуется внимание, обслуживание, да, чтобы скрип устранить. Но сразу видна неисправность одна. На первый взгляд думаем, у нас что-то с тросами, да, мы видим, что у нас рычаг, вот этот рычаг, это ручной тормоз. Именно выжимает ручной тормоз. Он не отходит назад, несмотря на то, что пружинка на месте. Теперь смотрите, в чем проблема. Мы это видим с обеих сторон, то есть здесь тоже не доходит. И, соответственно, мы что в первую очередь должны сделать? Вот смотрим, я сейчас здесь буду, на левой стороне буду выжимать рычаг, отводить назад, и все внимание на правую сторону. Итак, я нажимаю на рычаг, мы видим, что правая сторона тянется. Это говорит о том, что трос ручника перетянут. То есть его затянули дальше, чем надо, у вас, получается, флажки уже отошли и работают просто не в том диапазоне. Ты что такой веселый? Список большой, что ли, по человеку? Да нет, обратите внимание, балка, видите, вот в этом месте чистая. Можно подумать, что ее издевались, башкой уже 3 раза об нее ударился, уже прям голова болит. Я не могу, я сейчас вот про трос снимали, я начинаю отходить назад и опять. Так, ребят, по подвеске пока все. На данном этапе я больше ничего не могу сказать, ни хорошего, ни плохого. Перейдем, наверное, еще к одной неисправности. Это вот этот посторонний звук при пуске, при торможении двигателем в том числе. Во-первых, при торможении двигателя звук могла давать граната. Могла. Там жесть, что творится. Она клинит. Она
Как она не прокрутилась еще, неизвестно. Очень повезло. Также я нашел тут еще один косячок, который мог давать этот звук. Причем полез туда я совсем по другой проблеме. Человек мне говорил, что он наблюдал запотевание в районе ремня ГРМ, сальника коленвала. И вот, как вы видите, оно тут реально есть. Оно и сзади вот на крышке, очень похоже и на прокладку поддона, да, но у нас и вот сюда закидывает. Очень похоже на сальник коленвала. Но если мы присмотримся вот под шкив внимательно, откуда как бы должно было масло из сальника выгонять, очень-очень все странно. Не похоже, что это... О, метку ставили, ГРМ меняли. Не похоже, что сальник это давит. Очень странная течь. Во-первых, течь я увидел, и мне, чтобы ее локализовать, потребовалось снять шкив коленвала. Для этого мне потребовалось снять ремень приводной. А для этого, серьезно, для этого мне пришлось его ослабить, и, соответственно, я полез откручивать генератор. Машина, тут комплектация без кондиционера и без ГУРа, поэтому натяжка ремнем тут производится генератором. Натяжка вот производится генератором, то есть ослабляется нижний вот этот болт с гайкой, и откручивается стопорный болт на самом механизме, он чуть выше, камера его сейчас не возьмет. Вот, соответственно, и потом натягивается вот эти вот, сейчас я вниз опущу, вот этим болтом натягивается, может увидим, давайте, камеру еще, вот сюда вот где свет. Вот механизм сам, вот этим болтом потом натягивается, и все у вас чудесно получается. Так вот, когда я полез ослаблять вот этот вот длинный болт, да, гайку сзади полез ослаблять, она у меня практически полностью была раскручена и крутилась от рук. Потом я полез откручивать стопорный болт, который не дает сбиться регулировки натяжению, да, он был ослаблен очень сильно. И, соответственно, я все руками это ослабил, раскрутил, генератор отодвинул и снял, соответственно, ремень. То есть я сделал заключение, что генератор был откручен. Он мог стучать, он может, когда особенно вот холодный пуск, да, нагрузка на генератор большая, аккумулятор немного всаженный, идет нагрузка, и он начинает сильнее сопротивляться вращению, у нас другие крутильные колебания, и, соответственно, может идти неприятный звук. Также при торможении двигателя тоже мог издавать он звук. Потом я начал откручивать шкив коленвал. К сожалению, я его начал откручивать пистолетом, поэтому усилия не знаю затяжки, как он был затянут. Но шкив был ослаблен очень сильно. На шкиве даже видны следы набивки. Вот они. Вот в районе, где место под швы. Вот в районе шпонки прям набивка такая есть. То есть реально шкив прям очень-очень сильно был ослаблен. Вот в этом месте. И когда машина работала, до того, как я все это снимал, я видел, что у меня шкив гуляет. Он как будто кривой, да? И болт коленвала. Я смотрю на болт коленвала, а он у меня со смещением ходит. Я думаю, неужели колено кривое? Но это маловероятно. Соответственно, у меня не было нужного прижима шестерни коленвала к шестеренке маслонасоса, и оттуда могло просачиваться масло, и вот, соответственно, оно здесь. Поэтому вот по этой неисправности, по течи масла, мы что сделаем? Возьмем солярочку, кисточку и захреначим новый ремень. Нет, конечно, мы воспользуемся профессиональной химией от компании Rainwell, очиститель тормозов и тормозных механизмов, чтобы как следует все отмыть. Здесь будем делать аккуратненько, чтобы на ремень не попало, чтобы все было сухо, чисто. Поставим шкив без вот этого кожуха, который мы, кстати, также будем отмывать с очистителем тормозов. Без него никуда. Несмотря на то, что он профессиональный, цены очень приятные. К тому же в линейке очень много разной химии. На этом автомобиле я буду использовать и смазку проникающую, и смазку силиконовую. Зачем? Смотрите ролик до конца. А по химии, кстати, все ссылочки на магазин от производителя будет в описании. Вот аккуратненько на ветошь, чтобы вот здесь вот исключить возможность попадания на ремень. Вот, ребят, мы замыли, чтобы все было абсолютно сухо. И сейчас прикрутим шкив нужным моментом. Ребята, моменты затяжек, как тянуть этот шкив, у нас есть в ролике по замене ремня ГРМ. Ищите на канале Мотор К7М. Все, ребят, сейчас мы запустим, погоняем и посмотрим, будут ли у нас какие-нибудь подтеки. Но это не уверен, что в рамки этого конкретно ролика войдет. Что-то не на месте, да? Не уверен, что конкретно в рамки этого ролика войдет дальнейший ремонт по вот этой течи. Не факт.
Тут более интересно, я все-таки хочу снять еще клапанную крышку. Но нет, кстати, перед этим я сначала запущу и попробую вот дождаться вот этого звука жесткого. И вообще, будет ли он, когда вот у меня сейчас нет приводного ремня и шкив коленвала прикручен. Сейчас еще пойдет вот эта вот скучная нудятина бюрократическая, потому что детали-то надо расценить человеку, работы надо расценить. И, кстати, вся смета по ремонту этого автомобиля со всеми неисправности, которые мы нашли, обязательно будет у нас на канале в Дзене. Поэтому посыл, вот здесь должно сейчас QR-код появиться. Переходите, подписывайтесь. Смета будет только там. Только там нам это удобно делать. И видеть будут только наши дорогие подписчики. Ребят, мы продолжаем. Перед тем, как продолжить, я очень хочу принести свои извинения слесарям и специалистам и дилерам из города Альметьевск и все перенаправить в город Набережные Челны. Я ошибся, я думал, человек приехал из Альметьевска. Я не очень в географии шарю, ну честно. В географии, когда в школе изучали, там какие-то контурные карты только делали, так это все было неинтересно. Даже не знаю, где Альметьевск, не знаю, где Набережные Челны. Ну, серьезно, я не понимаю, с какой стороны это все приходит в Самару, приезжает. Короче, речь о Набережных Челнах. Надо это закрепить. Прошу прощения еще раз. Продолжаем. В самом начале ролика я говорил про посторонний шум при пуске. Вот такой треск, который очень похож на треск фазорегулятора. То есть это у нас явно связано с простоем. То есть масло уходит из головки. Я пока так предполагаю, что из головки. И при первом пуске, вот этом холодном, мы слышим жесткий стук, хруст, шум, как хочешь его назови, похож на фазорегулятор. Также это очень похоже на постели распредвалов, что они задираются, изнашиваются, стачиваются. Соответственно, в связи с этим, в связи с историей, что на автомобиле нарезалась резьба на планке рокеров, мы приняли решение вскрыть клапанную крышку и посмотреть. Так, клапанная крышка снята планка рокеров, вот тут идет планка, чтобы просто хотел показать вам, что здесь происходит. Видим, вот штатная резьба, и очень хорошо, что ее не нарезали, потому что давление масла в планку рокеров и в распредвал подается именно отсюда, посередине. Немного опережая время, скажу, что мы будем снимать распредвал, я объясню, как это работает. То есть масло подается сюда, дальше по планке идет в эти шейки и, соответственно, в крайние. Да? Давайте для понимания еще раз. Это важно, я хочу, чтобы вы поняли. Давление маслонасос нагнетает в головку, да, вот здесь посередине. Соответственно, в головку попадает, в планку попадает через вот эту шейку и постель распредвала, среднюю. Дальше распределяется по вот этой планке, распределяется и смазывает шейки распредвала. Вот таким образом это все работает. Соответственно, мы видим вот здесь две восстановленные резьбы, слева по ходу движения одну. Но самое интересное, нам рассказывал как раз хозяин машины, что тут не просто болты, вы видите, тут должны быть как бы штуцера, да, с отверстиями просверленными. На камеру. Тут должны быть штуцера, вот, с просверленными отверстиями, чтобы, собственно, и смазывалась постель распредвалов. А здесь были обычные болты. Человеку, когда восстанавливали резьбу, просто нарезали ее, прям ссыпая всю стружку в постели распредвалов, наверное, хоть выдували, и закрутили обычные глухие болты. То есть две шейки распредвала, они не смазывались. Соответственно, в связи со всей вот этой вот демагогией, которую я сейчас устроил, мы также приняли решение вскрыть распредвал. То есть я его сейчас буду снимать и покажу, что, посмотреть, во-первых, оценить степень износа. Плюсом ко всему у нас видно, что кулак 4-го цилиндра, он с задирами, он пострадал, видать, когда-то, когда планка рокеров была с сорванной резьбой, и здесь вот набивал, вот тут видно по крайней резьбе, да, то, что тут прям явная такая набивка. Ну и вот некрасивые кулаки, как следствие. Вот здесь вот особенно. Вот он с царапинами прям с хорошими. Ребят, на самом деле снять распредвал не так сложно на данном двигателе. Мне достаточно было открутить вот два торекса, которые у нас вот тут вот в специальных отверстиях. Мне достаточно было открутить два торекса, которые крепят вот эту скобу, которая в свою очередь удерживает распредвал.
Далее я разберу ремень ГРМ, сниму шкив распредвала и через специальное технологическое отверстие в кузове вытяну распредвал. То есть я пошел в разбор, вернемся к вам, когда я уже все разберу и буду вытаскивать. Так, ребята, распредвал я скинул. Сразу хочу еще отметить, что сальник коленвала все-таки, ну я же снял ремень, сальник коленвала все-таки я порекомендую менять, потому что вот в районе него прям маслица. Но это сейчас масло уже с распредвала еще добавок натекло. Ну, когда шестерню я скинул, так и было в масле. Ладно, вернемся к распредвалу. Сейчас самое поганое, что вот мы видим, камера будет снимать вот эти части, вот эту часть постели, да, а вот здесь вот, где самая жесть, придется мне сейчас, наверное, эндоскоп все-таки. Ну попробуй, давай попробуем камеру. Ну, Нет, вот я отсюда. Сейчас 360 переверну. Ага. Ну, что Вот там? место, вот он прям такое наплавление стружки, которое вогнало в алюминий, и она теперь здесь сжирает всю масляную пленку. Так, унитаз набрал воды, мы продолжаем снимать. Так, ребят, смотрим. Постели, конечно, у нас повреждены, распредвалы. Вот везде, где резьбы нарезали, да даже там, где не нарезали, потому что когда вы восстанавливаете резьбу, распредвал всегда надо вытаскивать. Ни в коем случае вы так на месте не восстанавливаете. Очень-очень опасно. Опасно именно тем, что у вас будут задираться постели. Вот, вытащили распредвал, сюда сейчас вот ветошь можно, тут можно все красиво упаковать, никуда у вас ничего не попадет стружка. Самые задиры, видите, в чем проблема сейчас их снять? Все задиры, они у нас вот здесь вот, то есть вот стружка сюда подалась, и вот здесь вот она натворила пакости, потому что распред вот у нас вращается, стружку захватывает и всю ее вгоняет вот сюда вот в алюминий. Давайте взглянем на распредвал. Распредвал, на первый взгляд, сильно не пострадал. Но, опять-таки, вот у нас крайняя шейка возле сальника. Вот мы видим, вот его нормальная работа распредвала, да, а вот тут вот затертый весь. Сейчас еще раз. Вот, мы видим изменение цвета. Подожди. Ну, очень хорошо же видно, где цвет поменялся. Ты просто когда палец ставишь, он на палец фокусируется. Вот, и прошу прощения. Вот видно, хорошо. Тут у нас мутненькое, такой вот он начинал работу свою. Вот, соответственно, распредвал. Вот как раз и алюминий вкрапление, вот они, точки стоят. Дальше, кулаки. Кулаки у нас с повреждениями. Легкие раковины идут. Конечно, с таким живут, с такими распредвалами эксплуатируют машины. Бывает долго, бывает не очень. Кому как повезет. Так, сейчас еще кулаки вот здесь. Вот тоже имеются раковины и износ кулачка. То есть износ-то ладно, он не сильный, но тут имеются раковины. Ребят, ну и нам нужно же было убедиться на 100%, да, в распредвале, что у нас есть такие моменты, задиры и царапины такие жесткие. Естественно, тут даже замена распредвала не поможет, потому что головка. Но мы сейчас остатки стружки все, там очень много стружки было, особенно вот в ванночке, везде в ванночке лежало. Сейчас я всю стружку вымою, все выгоню, каналы все продуем, прососем где надо. И может быть ему будет полегче, потому что стружки здесь реально хватало. Вот если даже взглянуть на клапан и седло, сухари, вот посмотрите, вот здесь вот стружка, она как набилась, вот я ее снимаю сейчас. Вот она тут так и сидит. Понимаете? Жесть какая. В общем, постели изношены, распред изношен. Да, ребят, еще важный момент, когда ремень я снял, у меня планки рекуров-то уже не было, и распредвал у меня вот так вращался, то есть жесть. То есть по постелям он задирает. Естественно, на холодную, когда у нас зазоры другие, когда у нас головка холодная, когда масло уходит у нас из головки полностью, мы запускаем, и мы слышим вот этот треск, это звук вот этих вот подшипников, к сожалению. Короче, ребят, мы сейчас еще подумаем, что будем делать с распредвалом. Ну, я все-таки не хочу его сейчас менять, потому что головка там тоже не все хорошо, и крайне маловероятно, что это хоть как-то поможет вот этому утреннему звуку. Но для дефектовки обязательно надо было это вскрыть. К тому же сальник коленвала все равно надо было менять, и стук, который мы слышим
я забыл совсем вообще о нем сказать в ролике. Стук клапанов, он был явно очевидный. Заодно и клапаны отрегулируем и затянем, как положено, планку рекеров. Ребят, в любом случае полная смета на ремонт будет где-то, будет QR-код в Яндекс.Дзене. Не забывайте про химию, который мне здесь стопудово понадобится, чтобы промыть все каналы, чтобы все было сухенько, чистенько. Ну и не забывайте подписываться на наш канал, если тем более вам интересно и полезно, то сам Бог велел. На этом все. Благодарю всех за внимание. Если что-то будет интересное, также в телеге в нашей можно будет увидеться. Пока.